Видеоролик создан специально для сайта fb.ru. Парень установил камеру, когда из холодильника стали пропадать продукты. Увиденное сильно напугало его. Жизнь молодого парня изменилась в один момент, когда он стал замечать, что из его холодильника пропадают продукты. Он решил провести собственное расследование, чтобы убедиться в том, что ему это не кажется. Результат так сильно испугал его, что он был вынужден обратиться за помощью в полицию. Джо Камминс жил в хорошей квартире на Манхэттене и собирался стать известным актером в ближайшем будущем. У него была любимая девушка, которая и попала под подозрение, когда парень стал замечать пропажу продуктов. Однажды он даже услышал скрип половиц и поспешил на кухню, чтобы застукать возлюбленную у холодильника. Но в помещении никого не было, а часть продуктов снова исчезла. Тогда он решил пойти другим путем и установил в кухне камеру. Через несколько дней его ждал сюрприз. Просматривая записи, он увидел, как некая женщина спустилась вниз из верхнего кухонного шкафа. Сначала он возликовал, когда решил, что это его подруга, но уже через несколько секунд понял, что это абсолютно незнакомая ему особа. Дамочка тем временем спустилась вниз и принялась изучать содержимое холодильника. Она выбрала понравившуюся ей еду и села перекусить тут же за кухонным столом. Подкрепившись и забрав из кладовой еще несколько продуктов, она тем же способом удалилась. Но на следующую ночь она вернулась и снова набрала еды. В этот раз ее спугнул сам Джо, который спустился вниз выпить сока. Женщина спряталась и вскоре снова принялась пополнять свои запасы. Больше всего парня шокировало то, что женщина пила сок из бутылки. Каждое утро он делал из нее несколько глотков, не подозревая о том, чьи губы уже обхватывали это горлышко. Джо не стал медлить и вызвал полицию. Оказалось, что женщина уже 2 недели живет в шкафу. Сначала она пробралась в дом через открытое окно, чтобы ограбить квартиру, но решила задержаться и отдохнуть в комфортных условиях. Джо был вынужден выехать из этой квартиры, потому как больше не чувствовал себя в безопасности. А как бы на месте этого парня поступили вы? Поделитесь с нами в комментариях. Ролик подготовлен для сайта fb.ru. Если он вам понравился, не забывайте поддержать нас лайком и подпиской на канал.